Всем привет! Сегодня вы на канале Агатик ТВ. Сегодня я вас познакомлю с моим питомцем Руфиниан Финик. Ему 1 год 9 месяцев, скоро будет 2 года. И сегодня, как вы увидели, если это собака, то сегодня будет лакомство для собак. Сегодня я вам расскажу рецепт таких легких, домашних. Вы можете очень легко их сделать дома. Так что поехали! Вам понадобится цезарь. Я использую с говядиной в сливочном соусе. Мокрый корм. Вот такой цезарь. 1 яйцо. Мешаем потом. И 6 чайных ложек муки, чтобы получилась однородная масса. И потом вы просто достаете противень. Простите, что не показываю, к сожалению. Достаете противень, мажете его, распределяете это тесто, как бы вы можете по-разному его распределить, там, как тортик, чтобы сделать какой-нибудь рулетик, потом как блинчики какие-нибудь, как сделала это я, или как еще ваша фантазия вам подскажет. Потом вы ставите, если вы хотите более мягкие лакомства, то вы можете поставить где-то на 20, где-то вот там 15 минут, как получились у меня. У меня вот они. Мягенькие такие довольно. Вот. Так что, если вы хотите более такие жесткие, как сухарики, прям такие вот нормальные, то вы можете где-то подержать 25, наверное, минут, и получится у вас вот такой вкусняшек. Ну, это я сделала из маленького количества яйца и 6 чайных ложек муки. Сейчас я, наверное, не знаю, покажу ли я, как Финя относится к этим вкусненьким вкусняшкам. Даже я хочу их съесть. Ага, ты откусила. Нет, ты будешь? Финя, видно, у меня сытая собачка сейчас и не хочет есть. Так что вот. Но вы можете эти вкусняшки делать. Они годные, очень хорошие. Как бы довольно нормальные, легкие, вкусные для собаки. Вы можете использовать для дрессировки, для всяких разных. Рецепт этот я придумала сама. Вот такие вкусняшки. Уже агать хочется их съесть. Всем пока, до скорых встреч. Будут еще всякие разные видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока, приятного просмотра.